Ветер проклятий. Автор-исполнитель Бруно. Эпиграф. Ветер проклятий всегда дует в лицо проклинающего. Фраза с ФБ-страницы «Маги шутят». Удивительное дело, размышлял ветер проклятий, отвечая взаимностью очередному проклинающему и дуя ему прямо в лицо. Почему никому не приходит в голову, что действие всегда и только так равно силе противодействия, особенно когда дело касается потока психической энергии? Человек громко и с чувством глубокой гневной правоты сыпал вокруг себя проклятиями по поводу мирового финансового кризиса и заговора против человечества. Он посыпал пеплом собственную страну, мол, география не та и ресурсы не такие, чтобы быть процветающей, и чтобы жители, конкретно в его лице, жили припеваючи, лежа под пальмой и ничегошеньки не делая. А уж как перешел человек на ужасное правительство, которое тупое, пусть станет еще тупее, хотя куда уж тупее, то тут в ход пошли такие фразеологизмы с матерщинкой, любо-дорого слушать ветру проклятий. После глобальных тем для проклёнов человек перешел на личности, более известные ему лично, и крыл почем зря жуткую тещу, которая хуже горькой редьки, неумеху жену, которая не может ни правильного борща наварить, ни любимого мужа удовлетворить, вечно у них голова болит. Опять же, детей спиногрызов, которые отца не слушают, зато много кушают и деньги просят. А где он их возьмет? Родит, что ли? Как только мысли перескакивали на работу и финансы, человек тут же вспоминал своего ужасного начальника. И тут уж слова выражения не жалел. Такой-сякой разэдакий вечно что-то требует, кричит, работой нагружает, не ценит, не уважает, не поощряет. Вот бы ему пусто было, глаза б мои его не видели. Посылая мысленно такие проклятия во все стороны, человек не заметил, как стал говорить вслух. А ветер проклятий ловил все эти черные, серые, бурые энергомассы и лихо бросал их обратно в человека. И вокруг него образовывался столб невидимого, удушающего дыма и смрада. Это энергетическое мерзкое образование закручивалось, как воронка, вокруг проклинающего, поглощая и его самого, и пространство поблизости. И прохожие, чувствуя противный запашок, шарахались от человека, как от чумы, стараясь сменить траекторию движения, чтобы не попадать в круг воздействия чего-то непонятного, но неприятного. Ветер проклятий, закрутив очередную проклятую воронку вокруг очередного проклинающего, поднялся над городом и взирал на результат трудов своих. А город кишмя кишел такими ходячими воронками, зацикленными сами на себя и притягивающими друг друга. Когда 2, 3, 4 таких воронки оказывались в одном месте,
то обязательно вспыхивала перепалка или перебранка, а порой даже драка с мордобоем. «Ну вот, опять ты хорошо сделал свое проклятое дело», — сам себе сказал ветер проклятий. Между тем к нему подлетел его брат, ветер благословений, и с грустью прошелестел: «Братец, это никуда не годится. Ты опять навертел этих жутких коконов. Сколько ж можно?» «А что я могу поделать? Если хотят эти твари проклятущие сами себя грязью поливать и весь мир вокруг себя во мрак превращать, я просто исполняю их желания». Отстраненно и смиренно проронил ветер проклятий, а потом продолжил: «Эх, братец, братец, тебе хорошо. Ты творишь вокруг благословенных и благословляющих светлые облака чистоты, красоты, гармонии, любви. Ты отзеркаливаешь светлым душам светлую энергию. А мое проклятое предназначение — иметь дело вот с такими проклинающими. Думаешь, мне это в радость? Так нет, скажу тебе честно. Но кто-то же должен делать и эту работу. Пока последний проклинающий не опомнится и не перестанет губить себя и мир вокруг себя. Да, мой дорогой братец, конечно, я знаю и сочувствую тебе. Твоя миссия неприятна потому и нелегка. И все же я верю в то, что однажды мы воссоединимся с тобой, и твой статус изменится. Ветер проклятий навсегда выветрится и превратится в ветер перемен к лучшему. Искренне пропел свои слова пророчества и задул в ангельскую трубу ветер благословений и полетел вниз, чтобы обнять редкую душу, которая, несмотря ни на что, благословляла ближнего своего и любила. Не проклинай себе подобных. Проклятие ветер чутко слышит, когда в тебе звучит утробно смертельный морок. В душу дышит тебе проклятие. Обратно к тебе вернется слово гнева, и станет мир оберткой ада. Не для других, твоей химеры. Не проклинай, учись сознание включать как свет, но в черепушке своей роптанье с пререканием уничижи. Пусть на макушке стоит радар, лишь добрым словом делись с другими, с миром этим, ведь злое слово не условно. Оно реально точно в темя тебя ударит, и проклятие твое тотчас к тебе вернется цепной реакцией несчастья. Заражено, закроет солнце, отводит счастье и удачу, не даст приблизиться финансам. Проклятие даст, увы, не сдачу, а увеличит все заразы, проблемы, беды, катастрофы, невзгоды, пагубы, напасти. Проклятие ветер дует, чтобы ты понял, зло в твоей лишь власти, как и добро. Так сделай выбор, что говорить, во что поверить,
быть частью мрака архетипа или светить и свет рассеять вокруг себя, быть света сутью и не бояться тьмы ненастной. Благословений ветер дует, чтобы с небес струилось счастье, чтобы тебе светилось счастье.